Разгорелся мой костер. Ой, хорошо. Красота. Как-то ехал я перед Рождеством, погонял коня гужевым хлыстом на моем пути. Черный лес стоит, кто-то в том лесу воет и кричит. Господи, помоги! Эх, одолели меня эти враги! Николай угодник защити! Эх, одолели черти, мать их, эти! Эх! На горе, в тайге, в день зимнего солнцестояния. Вот как надо проводить этот день. С костром, а не дома на диване лежать.